Всем огромнейший привет! Мне очень приятно, что вы заглянули ко мне на канал. Сегодня я хочу выполнить один из запросов и показать вам свое хранение косметики. Но хочу сказать, что это видео будет больше болтологического характера, так как я безумно за вами всеми соскучилась, и мне просто хочется с вами поговорить и провести время. А хранение мое практически не изменилось. Оно осталось прежним, так как а, на данный момент оно для меня является единственным, удобным и практичным. Вот, и если кому-то интересна такая тема, то оставайтесь со мной и приятного просмотра. А, хранится все у меня, как обычно, в мебельном шкафчике. Кстати, хочу сразу заранее а, извиниться за посторонние звуки так как на данный момент э, у меня проблемы с компьютером и я уже пытаюсь снять это видео не первый раз постоянно какие-то <с Philadelphia> происходят посторонние звуки с его стороны и если вдруг опять что-то включится то вы уж меня простите и не пугайтесь так значит хранится все у меня опять-таки в мебельном шкафчике и еще есть у меня полочка с моими ароматами, украшениями, разными любимыми для меня мелочами, светечками, статуэточками и так далее. И еще одна полочка. Здесь у меня практически ничего не изменилось. Единственное не стало зеркало ну и может быть какие-то ароматы меняются местами так а наверху у меня стоит шкатулка с моими тенями так как пришлось поменять ей место ее прежнее занял мой друг <laughs> и помощник на данный момент выходом на работу, я просто не могу без него никак обойтись. Приходится каждый день с ним работать, так, распечатывать разнообразную информацию, конспекты, уроки и так далее. Так, всегда на столе у меня лежит книжка, которую я читаю. И на данное время у меня это Лена по черном фортете для сердца. И простите, пожалуйста, за мое горло. Но ну, никак я почему-то не могу вылечиться до конца. Сама уже ужасно намучилась и страдаю от этого. Вот, ну и без видео никак не могу. Так хочется с вами пообщаться и себя успокоить. Ой, так, значит, немножечко хочу сказать о данной писательнице. Уж очень она мне а, понравилась. И вообще я в восторге, а, что открыла для себя так много талантливых, совсем м -м, неведомых мне раньше писателей. Это значит володари премии имени Леся Гончара. А, а, это писатели, а, которые м -м, открыли себя на значит премии коронация слова, по-моему, в 2012 году. Вот замечательные автора пишут э, о жизни. Э, ну, настолько легко, интересно читать подобную литературу, настолько э, это близко, душевно ну, очень люблю. Данную книжку, честно сказать, читаю и рыдаю. Вот. Кто любит читать украинских писателей в украинском значит, исполнении, так как она на украинском языке, рекомендую. Не пожалеете. Вот. И э, также хочу порекомендовать, так как в аннотации мне очень понравилось, ее предыдущие произведение, которое я обязательно найду и прочитаю, это «Гришница» и «Ненависть, что стала любовью». Очень меня просто впечатлила подобная аннотация, и я их обязательно найду. Вот. Но видео не об этом, это так, отступление. Покажу вам свое все-таки хранение. И на данной полочке я всегда храню а, бальзамы для губ. И обязательно у меня должен стоять тюбик с кремом. И на данный момент я пользуюсь кремом, который мне подарила Олечка Аленького. Так, это а, израильский крем для рук, зимний уход, защита и питание. Вот, с точным ароматом. Но аромат здесь очень легким, еле уловимый, но такой интересный. Вот не такой, как ожидаешь по упаковке. Вот. И в этом креме мне немножечко не хватает опять-таки длительного питания и увлажнения. Я его специально берегла на зимнее время, так как думала, что он будет очень питательным, хорошо защищать и ухаживать. Но ну, пока он не оправдывает мои ожидания. Но пользоваться мне им очень приятно, так как это подарок. А подарки, они всегда очень милые, э очень приятные в использовании. И не знаю, мне никогда не поднимается <коспалит> а, язык, <св> чтобы что-то плохое о них сказать. Поэтому вот так. Значит, дальше. Бальзамы. Здесь не все мои бальзамы. Здесь только какая-то часть, так как некоторые из них находятся у меня в ванной комнате, а некоторые просто раскиданы по сумкам, косметичкам. Есть часть косметики, которая находится у моей мамули. Есть маленькая часть, которая находится у моей второй мамы, моей своей крови. Поэтому, если вы что-то здесь не увидите, особенно подарочков, то не обижайтесь, они у меня есть, но в других местах. Значит, что же у меня здесь находится? Это бальзам от Толеньки Калугиной, Reflame. Я его уже практически добиваю. Очень мне понравился, очень приятный, действительно питательный. Обожаю. Дальше. Здесь моя невероятная хотелка и подарок от Олечки Оленьковой масло для губ сочная малина невея и многие девочки спрашивали у меня как он а, может быть кому-то не ответила вот так как совсем недавно им пользуюсь и хочу сказать я в восторге я слышала много мнений по данному бальзаму но я в восторге от того что он для меня стал потрясающим идеальным просто самым лучшим. Он очень приятный, он действительно прекрасно питает и увлажняет губы, не скатывается, не ложится каким-то маслом. Ну, не знаю, я бы ему пела дифирамбы. Так, что же у меня упало? Это мой Эвелин, восстанавливающая сыворотка для губ, сос для очень сухой, потрескавшейся кожи губ <клёжу> с вишневым ароматом. Ну, приятный бальзам. Вот, и я его использую обычно в зимнее время. Также у меня есть бальзам от Биокон, от простуды и трещин на губах, который мне Нинулька дарила. Привет тебе, моя хорошая. Дальше от Ниве. интенсивная защита ССП SPF 15, то у меня такой более летний. Дальше, просто супер вещь, которую у меня Олечка прислала, ну вот, так называется, это американский бальзам от которого я в полном восторге. Сначала он меня очень удивил. Когда я его нанесла на губы, я ощутила жжение такое. Мне напомнила это звездочку. Я сначала подумала, неужели я ошиблась? Может это совсем и не бальзам для губ? Mm -hmm. Но нет, это такое его вот действие. И буквально через считанные секунды-минуту, это действие стало таким потрясающим не знаю, но после него губы выглядят идеально. Ни одно средство с ним не сравнится. Я никогда ранее не пользовалась подобным средством. Я в диком просто восторге. И настолько благодарна Оленьке, что она меня познакомила, что она мне подарила такое супер средство для меня, что даже не передать. Также еще один подарочек от Оленьки. Вот Это этот савенушек очень красивый и милый. Поначалу я подумала, что это вообще какая-то игрушечка для сынульки. Но оказалось, нет, это опять-таки американская штучка. Такой вот милый совеночек. Очень его люблю и берегу. И мне очень нравится его аромат. Он такой ретро, уносящий просто в детство. Счастливое, далекое, хорошее детство. Так, ну, там моя фотография. Здесь у меня Mm, полочка души вот, ну и опять-таки мой рай <laughs> на первой полке это ароматный рай так, здесь я собрала свои водички от брошем домашние, значит, серия Позернатюр, это три мои самые любимые бурбонская ваниль кокос и карамельная груша, так, дальше uh, наилюбимейшая вода скорее всего, наверное, плохо будет видно. Простите меня, пожалуйста, за качество, но ничего не могу поделать. Нет у меня никаких приборов, освещений и так далее. А на улице у нас уже глубокая ночь, все мои спят. <laughs> вот. И я выкрала для себя такое время, чтобы а, с вами пообщаться, себя порадовать. И, а, может быть, у вас... <laughs> а, значит, это а, опять-таки и в Роше. Natural. А, natural. Вот, обожаю эту водичку. Она очень легкая, приятная. Ну а дальше опять-таки моменты счастья. Там еще в коробочках стоят у меня ароматики. Более такие дорогие, яркие. Ну, не для каждого дня, скажем. А Avon. Очень хорошие ароматы. Я, кстати, этот аромат одно время... Ну, не то чтобы ругала, но, по крайней мере, не хвалила. А сейчас мне хочется его похвалить, так как он открылся для меня а, невероятными, просто удивительно потрясающими нотами. И я в него влюблена. Супер. Особенно в осеннее время года. Так. Там у меня опять-таки домашние. Это келинские воды, Это утро в саду. Это я наготовила, чтобы завести к маме и там пользоваться. А также ароматик, который у меня Делиночка дарила. У меня тюрка от Faberlic. И эклот мой любимый, от Тарифлейм. А опять-таки, здесь не все ароматы, так как многие у меня, повторюсь разбросаны по разным местам, вот, домам. <laughs> ну и, кстати, на этой же полочке у меня также находятся мои ароматы. Мои любимые, дорогие ароматы от компании Ивраше, серия Секрет Десенс, Кристиан Лакруа, Эйвен, потрясающий мой наилюбимейший аромат и пример Люкс Голд Блаш. Также Пур Бланком и Диор Пюр Пасион, Также это Эклат от Pierre Очень люблю. Ну, а здесь еще у меня Фаберлик. Здесь мои цветочки. И Рифлеймовская прелесть и нежность. Так, возвращаемся. И на второй полке у меня уже хранятся средства для ногтей. Вот здесь я произвела некие изменения. Если раньше все стояло у меня в косметичке, то буквально недавно я приобрела контейнеры и распределила лаки так, как мне будет это удобно. И в первом контейнере у меня находятся лаки осенне-зимнего использования. Вот, не буду сейчас все подробно доставать и показывать, так как у меня не хватит просто э, времени и места на камере. Но если кому-то будет интересно, то вы давайте мне запросики, я буду снимать отдельное видео. Так, э, возле стеночки находится косметичка, в которой находятся разнообразные маникюрные средства, ножнички, пилочки и тому подобное. Значит, здесь у меня. А, Весенне-летняя моя коллекция ярких сочных оттенков и хочу сказать, что э, я часто нарушаю правила и пользуюсь по своему настроению. То есть я могу осенью порыться в этой гамме или же наоборот летом мне хочется чего-то такого зимнего осеннего и так далее также здесь у меня стоит моя покупочка недавняя еще я ее не испробовала это у нас фарма биолаборатория фармацевтический научно-исследовательный центр Альянс Красоты Крепкие здоровья ногти, формула восстановления 7 в одном французская рецептура Я так поняла, это аналог Эвелин 8 в одном но данное средство немножечко бюджетнее Ну а как оно будет в действиях я вам обязательно расскажу об этом в одном из своих видео. Также у меня есть еще одна маленькая шкатулочка. Здесь находятся разнообразные а, средства для ухода за ногтями. Лечение и так далее. Ну и несколько смывочек. А, вот, обожаю данный продукт. Я в него влюблена. Я так рада, что именно его я выбрала себе в подарок, что я с ним наконец-то познакомилась, так как раньше не решилась его приобрести. А теперь я планирую э, куплять его в дальнейшем. Так, ну и здесь помимо всяких э, средств по уходу еще находятся мои покрытия. У меня их немного, но кое-что есть. Так. И в основном это опять-таки подарки. Вот, и Ниночкин подарок. Это был Олечкин подарок. И Наташенькин с Израиля. Красота такая моя новогодняя. Так, также здесь есть вот такие красивенные шарики от Faberlic. Ну, в общем, если что, я сниму отдельное видео на данную тему. Так, следующая полочка. И здесь то, чем я пользуюсь всегда. Значит, в этой баночке мне находится брез. Их у меня не так уж много, но мне хватает. Хотя всегда хочется еще чего-то. А также у меня здесь коробочка с помадами. Я уже как-то снимала видео о своих помадах. Вот практически ничего не поменялось, ну, может, кое-что и прикупилось. Вот, а также подарилась. Есть косметичка, в которой находятся мои туши. У меня их, опять-таки, немного. Это зеленая, это база, это синяя и две черных. Дальше у меня стоит косметичка с уходом для лица. И опять таки, если хотите подробностей, то пишите мне об этом, и я обязательно сниму отдельное видео. А пока в общем расскажу. Здесь у меня находятся тональные средства. Это Maybelline, это Ивраше. Так, это база, это пудрочки, сверкалочки Ivroshem, Avon CC значит, шарики. И еще сверкалочка от Эйвана рассыпная. Это бронзер от Эвроше И вот жидкий бронзер. Это опять-таки моя недавняя Покупочка уже заговариваюсь. Румяшки от Виктория Шу. Очень мне понравились. Но ну, я расскажу о них в покупках. И корректор от Наташеньки Сакара и рассыпная пудрочка от Ивраше. Также еще Эйвон, еще и Ивраше, и румяшки Римель. Ну вот там еще какие-то базы, в общем, Фаберлик. Так, дальше. Здесь у меня находится пудра, которая я сейчас пользуюсь практически каждый день. Это пудра от Фаберлик, она, к сожалению, поломалась крышечка вот очень она м -м, слабенькая но я пудру люблю пудра очень хорошая качественная прекрасно ложится в общем пользоваться ею здорово ну вот если бы они еще поменяли упаковочку было бы вообще супер просто цены бы не было этой пудры так, здесь у меня стоит косметичка с наполнением. Это моя походная косметичка. Если мне куда-то нужно ехать, я беру ее и ни о чем не думаю и не жалею, так как там уже все собрано. также здесь у меня мои карандашики. Вот такое у меня количество карандашиков. Здесь у меня мои кисти находятся для глаз. Там у меня всякая мелочь. Вот там у меня тоже какие-то миниатюрки. В этой коробочке у меня пробнички. А здесь у меня находятся кисти для лица. Опять-таки у меня их немного, но мне этого количества вполне хватает. Так. Что вам еще показать? А... Также у меня есть эм, палетка теней, которую дарила мне Наташенька с Израиля Жадем. Но храню я ее на самом шкафу, так как другого места для нее я не нашла. Сейчас я попробую показать. прелесть я очень люблю разнообразные палетки это вечно мои хотелки желания вот кстати если кому-то будет интересно я постараюсь найти время подобрать свет и снять на нее обзор но пока я ее открыть не могу простите меня пожалуйста вот а нет немножко вот такая красота, но не при этом освещение. Вот. Ну, а если кого-то заинтересовало, то, конечно же, я постараюсь это сделать днем и как-то постараться настроить свое освещение. Также у меня здесь хранятся мои украшения для волос. Ну вот, вроде бы и все и хранение показала, и время мое заканчивается, и с вами наговорилась. Время прекрасно провела. Всем огромное спасибо. Надеюсь, что для вас было интересно, немножечко полезно. Всем желаю хорошего дня, отличного настроения, всего самого лучшего, доброго, светлого, приятного. Вот. И, конечно же, берегите себя и своих близких. И встретимся с вами в следующем видео. Пока-пока!